вообще не умею кататься на скейте. Но, конечно, к знанию физики неплохо бы добавить еще и физическую подготовку. А научишь меня? Ну, всяким там законам. Конечно. А с тебя уроки катания на скейте. Откройте для себя широкоушная энергия природы, кокосовая вода и цветок лотоса. Высшая прелесть с экстрактом 100% природных компонентов. Ну что, ребятня, чем занимаетесь? Дедушка, мы же играем. Будете? Скучно, наверное. Может, меня Вот в моем детстве никаких компьютеров не было. Мы все сами придумывали. Зато как интересно было. Такого бывало, напридумывали. Верите? Сейчас я вам такую игру покажу. Получше всяких компьютеров будет. Я вас в морской бой играть научу. Это корабли. Задача подбить все корабли. Если не
Представляете? Рубильник как будто сам выключился. Бывает же такое. Что-то игра какая-то скучная стала. Одни кнопки на монитор. Деда, давай еще разок в морской бой. Дуэт сестер Барбоскиных. Смотри, у меня получается. Видишь, Лиза, а я хочу опять в цирк играть. Малыш, не мешай, я опаздываю. Лиза, что это? Это ящик для распиливания тела? Малыш, а можешь меня быстренько распилить? Вылезай сейчас, да? Я застрял.